Добрый вечер, дорогие друзья! Сегодня мы с вами поговорим о таком прекрасном и полезном целебном продукте, как черная редька. Вот так вот она выглядит. Именно черная редька. Редька обладает противовоспалительным, антибактериальным, отхаркивающим действием. Хорошо выводит мокроту. Прекрасное средство от кашля. Содержит витамины группы А и В, железо, кальций, серу. Напоминаю, всеми этими свойствами обладает непосредственно черная редька. И сегодня мы с вами приготовим сироп на основе черной редьки и меда. Вот я срезал крышечку такую сверху редьки и вырезал отверстие. Туда мы накладываем мед. В данном случае у меня липовый мед. Я заложил туда. До краев накладывать не нужно, чтобы сок не вытекал, а оставался внутри. Закрываем крышечкой и помещаем в стакан с водой, хвостиком вниз. Это поможет редьке дольше не высохнуть. Закладывать мед можно 3 раза. Как только появится сок, этот сок мы сливаем и закладываем снова мед. Появляется еще раз сок. Вот так вот 3 раза. Применять этот сок можно 3 раза в день. Перед едой по 1 столовой ложке. Какие противопоказания? Кому это средство противопоказано? Людей, страдающими гастритом с повышенной кислотностью, язвой, острым панкреатитом. Люди, которые перенесли инфаркт. Ну и у кого аллергия на компоненты, мед и редьку. Сам я давно пользуюсь этим соком. Быстро и эффективно лечу кашель. Всем пока!